Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Всех приветствую, с вами Нерд Нердов, и сегодня на нашей повестке дня трактат о деятельности Авгорского в 2024 году, а именно на момент 4 июля 2024 года. Авгорский в каких-то крудах считается легендой, но не знаю, насколько заслуженно, так как, скажу честно, к его сборкам я всегда относился скептически, и за это время мое отношение к ним не поменялось. Что сейчас по сборкам? На данный момент данный товарищ сейчас занимается 4 шиндовцами, а именно 7, 10, 11 и 8 виндой. И что у нас еще? Когда-то давным-давно данный товарищ распространял программы на файлообменниках по типу Deposit Files и, кажется, TurboBit еще. Я такие действия, скажу вам честно, не одобряю, но как я сейчас вижу, данный челик таки справился. Какая ирония. Хотя некоторые ссылки, похоже, не работают. Либо же я тупой. Ну и ладно. Также насчет драйверпака он стал предупреждать, что разработчик использует вирусную рекламу. Что ж, такое я одобряю. Но тем не менее, говорить о том, что пиратство это плохо, мы даже говорить об этом не будем. Потому что я скажу вам по секрету, я сам этим занимаюсь. Поэтому о том, что как это плохо, я говорить не буду. Поэтому меня тут даже упрекать незачем. Поэтому даже если вы пиратите, то пиратьте, главное, не заебывайте людей. Однако раньше на этом разделе еще было куча вареза. Сейчас же он исчез. Какая ирония. Также есть предположение, что данный-то полуфабрикат пихает в свои сборки майнеры. Вот постат на Пикабу. Если вы проверите комп бесплатными утилитами от Касперского, Доктора Web и других, то вируса вы не найдете. После запуска компьютера, спустя минуты 3-4, некий процесс PowerShell и запускает его. Судя по всему, это какой-то PowerShell скрипт. Ну и для неперманентного уничтожения можно отрубить его. Но после перезагрузки он, конечно, вернется. И так выглядит картина при беспрерывном антивирусе. Эх, господи боже. Если верить тому, что сказано, то это именно майн. Однако, если это действительно так, что он их реально пихает, то, знаете, я бы не стал бы доверять данному товарищу, чтобы ставить эти сборки на свой основной ПК. Причем упоминаний вирусов Авгорского много. Что-то на форуме Касперского, что-то на форуме самого Авгорского, но скорее всего он будет отмазываться. Ну давайте, кстати говоря, посмотрим. Вот сам Авгорский. Но тут сказано, что это торрент-игруха. Ну, тогда я, в принципе, в это поверю. Ну ладно, здесь Авгорский в данном случае не виновен. Тут признаю. И также, как удалить Авгорский.ру. То бишь, этот сайт еще и помечается как внезапно Адварь. Адварь Карл. Иронично. Ну, что я могу сказать? Если честно, я даже не знаю, что могу говорить об этом. Потому что данный товарищ, если и поменялся, то не сильно.
Но я бы все равно не стал бы ему доверять. А вот не использовать вам его сборки или нет, это уже судить не мне. Но скажу честно, я вам настоятельно не рекомендую использовать его сборки. Так, программы. А, все-таки вот он где, тот самый вариант. Ебать, я лошара. Тут, в общем-то, все, что нужно для счастья. И Винрар, и Касперский, Аваст. Так, сука, тебя я не вызывал. В общем, всякая хрень. Да и не только хрень. Секлинер от Чупакабра. Вообще, скажу честно, нареканий в репаках Чупакабры я не замечал. Но, если они есть, вы можете черкануть об этом в комментариях. Также данный чел распространяет флешплееры. Хотя, я, скажу честно, не осуждаю. Потому что иногда все же хочется поиграть в старенькие флеш-игрушки. Хотя, лично я бы использовал лучше рафл. Тем более сейчас ни один браузер, практически ни один не поддерживает флеш. Ну, за редкими исключениями. Вроде Мипал его поддерживает, только надо еще умудриться найти сайт, который поддерживал бы флеш-игры. Проще найти флеш-игру на Archive.org, скачать ее и прогнать через рафл. Так, что там по разработкам? А вот это тоже интересно. Ну, это сборки. Самые обычные сборки. Вы просто посмотрите на эту цацу. Ну, такое меню. Ну, может быть, оно еще нормальное. Но вот такой трешак я осуждаю. Просто жесть. Но ведь это еще не самое это жесткое. Самая жесть это вот это. Вы просто посмотрите, какая это тема кривая. И самое смешное, что данный товарищ ее до сих пор, сука, пихает. Он, сука, не понимает того, что эта тема кривая. Смотрится она ужасно. Ну ладно, здесь я еще могу что-то прочитать. А вот здесь вы сможете что-то прочитать, не приближая свои глазенки к монитору? Гаджеты, ну, семерки гаджеты, они есть натив. Поэтому тут я ничего не скажу. Но есть еще вот такая темка, ну, в какой-то степени симпатичная, но я все равно больше по оригинальному аэро. Эх, господи боже. Его скриншоты, скажу честно, вы можете рассматривать долго. У него есть даже какая-то лайт сборка. И боюсь, что он даже туда он напихал. Нет, не напихал. Ну ладно, тут похвалю. Правда, здесь он, как я понял, а может и не понял. Не знаю, распространяет ли он тут хворец в этих сборках, или он сам это все поставил. Но я предполагаю, что это он поставил все сам. Типа Винрара, подплеера и прочего. Про пиратство я говорить не буду. Потому что, опять же, я сам им занимаюсь. В общем, эти скриншоты в какой-то степени отдельный шедевр. Вот просто посмотрите на эту цацу. Разве это не красота в кавычках? Конечно же, это говно какое. Ну хуя, блять, превращать десятку в семерку. На мой взгляд, десятка в какой-то степени и так красиво, за исключением некоторых углов из XP-шки и прочих старых шиндовцев. Но тем не менее. Ладно, вот эта тема еще нормальная. Ну, как я вижу, она по дефолту здесь. Ну, дефолтная, в общем. А вот этот шедевр... Срань господня, а? Ну разве вы это можете назвать красивым? Если вы считаете, что это красиво, то поздравляю, вы типичный потребитель сладкого пахомовского хлеба. И вам лучше со мной реально не встречаться тогда. Потому что я вас точно за это обосру. Ну и вот такой
пиздец еще есть. Говорить о том, что это никак не монолитно, то бишь Win32 приложение выглядит так, а UVP вот так. Говорить о монолитности мы даже не будем. Ее тут и так нет. Итог. В какой-то степени данный товарищ справился. Ну, в какой-то степени. И он даже стал помещать проверку своего сайта на Верстопеле. Чего я, кстати говоря, забыл упомянуть. Надо только найти это. Интересно, есть ли какие-нибудь детекты? Ну, какой-то незначительный. Хотя при этом некоторые все равно считают этот сайт адварией. Ну так вот. Вы можете сколько угодно мне говорить, что эти сборки годные, но я все равно останусь на своем. А вот не использовать вам эти сборки или нет, это уже дело ваше, и здесь мне вас не судить. Поэтому сами решайте, что ставить на свой комп, только, пожалуйста, не высирайтесь в интернетах о том, какие эти сборки годные, потому что в реальности это не так. И мы уже один раз с вами в этом убедились еще в моем осмотре сборки на базе 11 винды. Ну да ладно. С вами был Нерд Нердов. Всем пока.